Ассаламу алейкум. Твоего цавоши, Грозненское море юхи. Заехать до нерезку за сара. Уж душ. Арцалил, олил, стауяш. Так, как раз нарвался на Рустама Цахигова. Ассаламу алейкум. Подавай, что света гайто. Ассаламу алейкум вежи. هوخي استيقظ صادوا عرضو أنا واستساني أول وطرشي الحمد لله ديلو إيه تنبقوي هنشول إيشو حلقة هر سنة متك شريتي الوسطي سنتك شورش ديريز مصانا هويل هريين چانا حكم أنال دي أشغن دول دي چانا ديلو إيه تنبق إشت متك خلال تصنوت لحتي چانه قدادك شادق وين دولشتوك واخا غنتوت اخ اسوشين يشادق دولشتوك الحمد لله دا خاستم ديري شو نقول ايسا شو يوش شو مونت دايم لو مصو اورنا واستخدو Рустам, выгодно, остал ешь конкретно. Пока куза мелочь, лишь бейш, да, слушай, шалас, это муса, да, шалас, центр, воспитательный Бог. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. Давайте, далее. Так. Компания сидит, ребят, поют на гитаре, играют, семечки не едят, обещали, что это не они. Смотрим дальше. Ассаламу алейкум. Тимур. Адам. Дейл Даваша. Опоздай. Это не мы. Это Не мы. Замы даишь, а тут тагаш. Гадат. Давай. Так. Обещают, по крайней мере. Обещают. Два года не обещают, твоя мысль. Чего он сюда уже не умеешь? Получается так. Нежданчики новая. Двоих пацанов поймал лет по 15. Идут семечки. Обещали больше так не делать. Так, там вдалеке люди сидят. Так, давайте повернем обратно. Здравствуйте. Здравствуйте. О, рыбы прыгают. Большие. Совсем большие рыбы. Ва алейкум ассалам, Ташкент. Ассаламу. Ташкент, ва алейкум ассалам. Почему в пригородном постоянно отключают свет? Надо поинтересоваться. Так. Завтра в мэрии будете? Конечно, я буду завтра в мэрии. Я там работаю вообще-то.
Я там вообще-то работаю. Ва алейкум ассалам, зелем ремонт котлов. Ва алейкум ассалам. Сара, шварт нахуй шалакуза. Я и не знал. Ибрагим Пазаев, друг детства, Гудешо Ибраим. Одинокий Хас Айса Гудешо. Я решил здесь пройтись, посмотреть Сарах по заходу. Такие дела. Так, по улице Ашхабадской проехать. Освещения нету, столбы есть, баха. Так, посмотрим. Для старых друзей тоже не получится так ими. Так. Когда к нам в гости в Ташкент, пока не могу сказать. Надеюсь, получится как-нибудь. Рустам, мои вещи? Давай, тобой. Так, вариант. Ила директ Чухажла. Да, поедаю прогулку. Сам бывает в прогулке виноват, сохуз худу хажи, он просто куда. Заехал, пока ехал домой. Камеры нет, не установили. Будем надеяться на сознательность людей. Так ты только в 4 утра бываешь там, когда в Грозном будут трамваи? Хороший вопрос. Так. Да, Алшвел, Дейл Рейсхвил. Так, Кенди, мусор дир, да, цел, договорились, да? Все, давайте. Так. Так, а что за центр? Квентин. Центр Квентин. Школа. Так. К нам в микрорайон тоже загляните. Так. Можешь сказать свой личный номер телефона, если не боишься. Это ко мне, что ли, вопрос? Можешь сказать свой личный телефон, если не боишься. Это мне вопрос, я не понял. Из Аллах дал эту боль, хабис делал его. Дересхул. Так, ну или метро. Дересхул. Наурих или Наурях или дыр муцахл. Наурях или. Так. Да, к вам. А чего я должен бояться? Так. Чего я должен бояться здесь? Говорить здесь свой мобильный телефон. Мой мобильный телефон знает достаточное количество людей. А то, что вы сейчас написали, это, несерьезная фраза совсем. Очень несерьезная. Напиши, скажи здесь свой мобильный телефон, если не боишься. Боюсь я чего-то или нет, я как-то другими вещами доказываю. А то, что вы сказали, написали, это совсем несерьезно. Так, добрый вечер всем. Сюрдикел.
Я нормально, спасибо. Так. Масочный режим ayol shu. Так. О, маршал Дун, Норвегия. Делер маршал Норвегия. Так, оптимист ба. Майралом Колсаревой царца Вещуманте. Любой аур. Ешарна гастом. Валейкум ассалам, кенти дошты. Вешалом цагет сумбадыгдич. Так, когда включают фонтан? Фонтан пока что не включают. Салам маршал Шейлар дух. Шейла дух док салам маршал. Пока что с фонтан латощается. Ой, наоборот, масочный режим югораду вожаду бош. Ситуация моей. Так, дошли мы до края. Повернем обратно. Так. Делер маршал Хилл, Бельгия. Так. Мэрбек тайсуму санцалет суцинца лиспа. Так, валейкум ассалам. Так, Бельгия, валейкум ассалам. Я послушал, что 15 сентября у вас там все закрывается. Так, это правда или слухи? Про то, что 15 сентября где-то что-то закрывается, я сейчас слышу вообще первый раз, если честно. Вообще не слышал такого. Хватит с нас этих закрытий. Давайте лучше у нас открытия будут, а не закрытия. Так, добрый вечер из Страсбурга. Валейкум ассалам. Страсбургу добрый вечер. Так. Слухи. Так. Ну, я думаю, да, прошел. Генерал 95. Думаю, прошел километров 8, а может и больше. Посмотрим. У меня здесь шагомер стоит на телефоне. Так, бюст, диквел, хаса, юрт, хо. Да, вызел. Так, Зина. Да, вызел. Йох, юала. Йох, юде. Нормально, ликё, юала. Иса, про вакцину ковид что-нибудь знаешь? Нет, я про вакцину ничего не знаю. Я не врач. Я не врач. Завтра на прием ко мне попасть не вариант. Сегодня был прием граждан. У меня сегодня почти целый день прием был. Сначала одна группа, потом группа общественников. Так. Асамаев. Оцапитан да эрвел умятсу. Привет, Нальчику привет. Муслим Дерес был. Иса, вопросы где можно задать? Ну, задавайте в директ, я потихоньку дойду до сообщений. Так.
А и вы не встречали в ходе ваших утренних вечерних прогулок там дикого кабана. Говорят, там в лесу они бывают и могут выйти к воде. Нет, дикого кабана не встречал. Этих фазанов встречал. Так, Айсан, ну тогда расскажи про свою работу. Чего сделаешь, что еще предстоит. О, про работу я вроде постоянно только и делаю, что рассказываю. Так. Так. Как вы прокомментируете ситуацию в Белоруссии? Я могу только пожелать. Белорусы очень хорошие люди, добрые, позитивные. И дай Бог, чтобы все вопросы разрешились миром, чтобы не было нестабильности, не было кровопролития. Вот это могу единственное пожелать. Так. Институда у нас в подъезде жильцы делали ремонт и испачкали весь подъезд. Этот бардак они уже второй месяц не убирают. Были в подъезде, как будто облицовочный камень резали. Ну, обратитесь в управляющую компанию у вас, чтобы они решили вопрос. В управляющую компанию обратитесь. Обратитесь к руководителю ТАО. Ну, ко мне в крайнем случае. Валейкум салам. Нормально. Подох, что да. Я тебе в онлайне только писал про пешеходку. Пешеходка ходила. Здесь постоянно людей сбивают. А ты писал, да? Сбивают прям? Да, сбивают. Две женщины недавно снесло. Люди с детьми вот так стоят, посреди вот этого. Отсюда сюда летают машины. Просто западни получается. Хорошо. Подумаю, что можно было. Давай. Давай, побольше. Кенти. Ассаламу алейкум. Лаkin git hastaneye hılamak. Давай. Давай. Помогай. Мадас, хадаш. Элдушка. Оди. Мусором bir yaz daha olur. Ayakta. Ne var bu et sanıyor bu kapalı. Ayakta. Moja harš. İyi bırakıyor. Tad bera gudriš kuku za bol, ja šofor, öyle habu, şöyle kuş tada. Ne o et çega ne bu havu tay var. Amda aşağı var. Payment gideceğim. Subutu, Müslüman olsa, haçlar hoş bir gün. Ben bu yüzden. Ama da sana. Subutu. Tabii, tabii. Dayak karıyor. Está aqui de chegar aí com vila. Давай, давай. Beleza. Так. Парни были взрослые, серьезные, но обещали убрать после себя. Так, лисы можно. Айса тачку сменил. У меня служебная автомашина Камри и личная автомашина, Nissan Pathfinder. Камри новая,
Nissan Pathfinder, то ли 2007, то ли 2008. Очень любимая машина. Так. Так. Черноречье, улица Ашхабадская. Почему не делаешь эфиры на YouTube? На YouTube как-то в Инстаграм можно, мое отношение, в Инстаграм более простая площадка. Так, просто так для общения. YouTube, на мой взгляд, гораздо сложнее и гораздо серьезнее. Поэтому в YouTube я стараюсь заходить только по конкретным темам. А сюда можно просто пообщаться, зайти. Так. Я, если что, просто телефон у меня лежит, получается, я просто еду. Привет Судику. Привет Табор Бюстике, правильно. На перекрестке Дом печати, там же есть светофор. Даже несколько. В чем суть вопроса? Так. Уверен. Я утром занимаюсь ходьбой, если что. Обычно. Утром обычно занимаюсь ходьбой. Так. Я в поселке Алды, если что. Я в поселке Алды. Это улица Ашхабадская. Муслим говорил правильно. Это улица Ашхабадская. И на Первомайская, Халел, повороте на аллеях стоят арки. Они очень мешают, когда двигаешь разворот.
делаешь разворот. Заметил это, когда домой приезжал на джипе. Обзор хороший, на легковушке опасно. Исата уехал, они дальше щелкали. Чисто статистически говорю, мот вячвац. Так, может в Грозном экокультуру развить чистый город и в каждый дом донести. Так. Эх. Культурам езервы. Далдик Макдойл. Так. Культурам езервы. Так, на Ашхабадской света нет. Уличного освещения, то есть. Посмотрим, что там. Первомайская эти же колонны вроде убрали уже. Неужели там что-то осталось, что может мешать для просмотра? Так. Вообще темно, ничего не видно. Садник Еша. Так, когда едешь по Назарбаеву на Старый Промысловский район? На 130-м. Так, он такач, вариант Юи, вижу тебя. Так, Ларис Хейл. Тогда не знаю. Так, тогда не знаю, в этом году дома не был. Тогда в этом году уже убрали эти колонны. Так, Гекаев, так, Гехаев, П-95. Валайкум ассалам, Масарга. Так, Рамзан 095, в центре города Семечки, Мудурду, Адейлай, так, Рички, Ажа, Язинчунг. Союз повлияет на банки, чтобы по городу больше банкоматов было, их дефицит и всегда очереди. Исаар Волсо, так, дальше Дадола, так. Встречи подписчиков, встреча подписчиков Иревой Дамула. Как-нибудь в субботу соберемся. Я в этом году попытаюсь, в этом месяце попытаюсь, если получится. Да, мула. Так, ну все, я поехал, вот я проехал Ашхабадскую, там действительно не было света. Вот она, дамба, вот оно, Черноречье. Так. Нет, я не с Черноречья, я просто заехал на берег моря посмотреть, и меня один из подписчиков попросил проехать по улице Ашхабадской, вот я и приехал. Так, пригородном, так, пригородная Эриза. Освободила. Сейчас скажу. Так, Руслан. Так. Вот Алина Косова, Иванова, Богатырь. На дороге. Так, школа по дороге в село Пригородное. Так, по крайней мере, по дороге Цанаем Юви. Сейчас точно не скажу насчет Пригородного.
Ну, где-то по дороге в пригородные должна быть школа строиться скоро. Брат Аллар, Юрт, Бог, Швех, Илладац, Талмула. Так, Аллар, вот, Миги, встречи. Встречи Аллар и Юртали, Бог, Квецахилла, Мадас, действительно. Так. Я поехал домой. Абикюш, пусть я говорю. Асера.